Только что закончил прием пациента с хронической обструктивной болезнью легких. Как обычно, пациента привела родственница, его дочь. К сожалению, у пациента Хоббл в тяжелой форме, нам потребуется очень много времени для того, чтобы его стабилизировать и улучшить его дыхание и качество жизни. И я хочу обратиться ко всем пациентам с Хоббл и их родственникам. Запомните, что Хоббл это не приговор. В современном интерпретации Хоббл это заболевание, поддающееся лечению, и это правда. От вас требуется своевременный визит к пульмонологу и придерживаться плана, который он вам распишет. А план должен обязательно включать в себя современные лекарственные препараты. Второе, реабилитационные мероприятия. Третье, вакцина-профилактику, рекомендации по правильному питанию. И, безусловно, прекратите курение. И тогда вы сможете контролировать это заболевание. Всем удачи и не забывайте о моих советах. Всего доброго.